Chevrolet Cruze 12 года. Движочек застучал. Непонятно, что за причина. Пробег 235 тысяч. Заводим. Все стучит непонятно. Есть варианты, что это гидрики, есть варианты, что это поршень с отколотой юбкой. Масло не меняли 10 тысяч. Завтра поедем за маслом, промывку возьмем, попробуем залить новое масло. Посмотрим на результат. Все. Кому интересно, буду следить за данной темой.